One, hey, feel... В общем, наконец-то мы будем сейчас снимать ВГН того, правильно молчить Динамо и в общем первый Олег Плохих Конечно, обладатель золотого мяча И, конечно, легенда Все, легенда, дальше <с идем Самый любимый Это кто? Андрей Шевченко Тут без шансов легенды. Вообще. Факт, давай дальше. Олег, лужи. Легенда. Да ты не серьезно? Серьезно, легенда. Ну что? Ну я так сказал, все. все, все <laughs> давай. давай, тогда следующий. Александр Шелковский. Сейчас действующий тренер Динамо Киева, И конечно, не это. Все, уже с вами Майя. Капаев. Да. Так для мене ні, мало Динамо, но не леген. Хорошо. Шапаренко, Микола, Толя. Тоже ще ран. Ну, Динамо він не виграв больших трофеїв, но для мене пока не легенда. Mm -hmm. Хорошо. Вітя Циганков, Вітя блядь, Вітя Він знає. так само, як Шапаренко, на одному рівні, Просто що Вітя ушел в Європу і Для мене легенда. Все. Олександр Репта, а? Не вязав этого? Конечно легенда. Потому что я так сказал. Хорошо, и последний. <свят> Артем Милевский и, блядь, Александр Алиев. Али и Милевский? Да, два брата. Не, два брата. ну это, извини меня, ну Динамо не легенды, они легенды. Согласен.